Всем приветули, конничева, нихао, бонжур, hello, приветание. Так, речь у нас пойдет о игре Top War. Специально для русскоязычных ребят я решил создать короткие видосики с фишками, какими-то приколами, лайфхаками по этой игре. Так, начнем. Смотрите, о чем в этом видосе будет речь. Речь про ценное событие. Какое конкретно? Смотрите, сейчас покажу, как зайти в ценное событие. Вот здесь вот эта кнопочка. Заходим. Оно уже для меня закончилось. Речь о каком? Высадка на берег. Смотрите, какие фишки здесь. Первый, второй, 20 уровней. На 15-м дается облик похода кенгуру. Что он дает? Там 10% скорости. У меня уже все закрыто, но я просто объясню, что нужно делать. Здесь, в этом событии, вот здесь была шкала 100 штучек, надо было ракет собирать. Эти ракеты где у нас собираются? Они падают в рюкзак. Вот, 42 штучки. Да? Смотрите, как они собираются. Самый лучший и выгодный способ — это ходить на темных. Сейчас я покажу отчеты. Вот мы идем на вархаммеров. Одна ракета. Одна. Ну, в среднем, смотрите, я объясню, от 1 до 3 падает. Если посчитать, это будет где-то 1,5. Это если ходить на вархаммеров. Ходим мы на вархаммеров, угадайте, каким героем? Дианой. Где она у нас? Ее фишка какая? Если вы почитаете, расход снижается на 2 единицы, если она атакует темный легион вархаммеров. На вархаммеров, соответственно, вместо 10, то есть вот, видите, да, стягивание 10 единиц, будет 8. Соответственно, что нам нужно для высадки на берег? Чтобы заработать все очки, первое, самое главное правило, нам нужно ходить только на темных. Только на темных. Соответственно, Дианой ходим на темных, сразу по 5 штук. То есть мы выбираем темных. Какие темные, я уже вам расскажу попозже. То есть выбираем темных, атаковать 5 раз. Вместо 25 энергии будет тратиться 15. Понимаете, да? То есть, соответственно, вы ходите, набиваете, берете вот первый левел. Здесь у вас даются... Сейчас покажу. Сначала это получаете, то есть 100 ракет вы набили, в то время как вы будете проходить, нажимать на кнопку «Огонь», у вас будет там тратиться 1 ракета. В среднем, чтобы 200 очков набить, нужно 100 ракет, потому что там криты будут 2, 5 и так далее, то есть в среднем на уровень 100 ракет. Соответственно, вы можете математически просчитать, чтобы 20 уровней пройти, вам нужно, соответственно, 2000 ракет. Посчитать это, перевести на темных, на энергию и так далее. Чтобы получить награды, которые здесь, да, все, что здесь, они у меня уже получены, но чтобы их получить, здесь было в этом событии указано 5000 алмазов потратить. То есть, чтобы получить все вот дополнительные награды, да, то есть есть первый столбик и второй, третий. Второй, третий за дополнительные награды. Как вы можете увидеть, здесь энергия идет. 11, 12 левел и так далее, 16. Вот. Смотрите, что нужно сделать, чтобы подготовиться к этому событию. Первое. Видите, у меня сейчас 4 банки по 50 энергии. Их не тратить. Ни в коем случае их копить на это событие. Потому что эти события, они максимально выгодные. Вы здесь получите и сундуки с усилками, и коробка. Ну, это херня, ну, как бы, главное, что алмазы потом вернутся, да, 10 левел, 4 штучки по 500, 2 косаря вам вернется, и на последнем левеле 6 штук по 500, это еще 3 косаря, то есть вы их возвращаете. Также оранжевые фрагменты и так далее, билеты. Ну, в любом случае, все событиями нужно пользоваться. Вот, вообще 3 по 5 компоненты усиления. Компоненты усиления — это одна из важнейших здесь штучек, ну, вот, благодаря которым вы будете дрючить всех других игроков. Так, смотрите, давайте дальше. Откуда падают алмазы?
Да, запомнили, здесь 5000 алмазов нужно накопить, чтобы потом брать дополнительные награды. Второй, третий столбец. Откуда берутся алмазы? Первое. Участие в главных событиях. Где у нас смотрятся главные события? Это вот эта кнопка. Здесь у нас главные события. Главное событие — это сильнейший командир. Если вы нажмете на кнопку восклицательного знака, вы посмотрите список. Да, это забегая уже вперед, вы посмотрите список, какие есть, будут вот воскресенье, понедельник, вторник и так далее, какие будут события конкретно проходить. Сейчас у нас проходят события по Вархаммерам, ну, 93 место, я особо не гонялся. В событиях, в главных, нужно участвовать. Видите, да, какие награды. Ну, понятное дело, если у вас рейтинг, да, у вас там китайцы и так далее, там японцы, корейцы занимают места, ну, то есть их нереально догнать, да, понятно, что они будут занимать первые места в событиях, но в любом случае из рейтинга какого-то 100, 200, 50, ну, желательно в 50 в сотку попадать, да, то есть чтобы получать 50-100 алмазов, то есть первое, откуда достаются алмазы, это участие в событиях. Второе, битва с боссом. Битва с боссом, сейчас я покажу, какие у нас там события. Битва с боссом, то есть босс награды. Секундочку. Атаковали 5 раз, получили 10 алмазов. Заняли какое-то призовое место хорошее, тоже получили какие-то алмазы. Это второй момент. Третий момент. Просмотр рекламы или более есть хитрый способ, сейчас я вам покажу. Просмотр рекламы. Это у нас где? Это вот эта кнопочка, просмотр рекламы. Какой у нас более быстрый способ? Мы заходим вот в это здание с часиками, магазин предметов, листаем вниз, и в зависимости от количества наших бриллиантов, алмазов, 2037 у меня сейчас, я нажимаю смена профессии, там, допустим, и купить. И кнопка забрать сейчас. Все, алмазы мне переданы. То есть даже не надо смотреть рекламу. Я не знаю, возможно, это из-за того, что у меня VIP-статус какой-то, но и так можно до 20 раз. Я захожу периодически, там с какой-то надо периодичностью. Зашел, забрал, зашел, забрал. То есть раз в минуту, в течение там 20 минут просто что-то позабирали золото, зашли в банк, опять. Так, вот, да, понимаете, нажали слишком часто, окей, ладно, давай что-нибудь другое. Все равно залетают на алмазы. И так 20 раз. До обнуления события, вот в 18:03, в 19:00 у нас обнуление по московскому времени. Так, это был третий пункт. Четвертый пункт — это пространственные шахты. Что за пространственные шахты? Они появились достаточно недавно. Это вот это здание с киркой. Здесь есть варики, то есть получите алмазы. Я обычно хожу вот на такие, на шахты, да, видите, разного уровня шахты. 50-100 алмазов иногда выпадает. Это четвертый вариант, где можно получить алмазы. Пятый вариант — это премиальные задания. Вот в этих ящичках, вот во всех этих ящичках тоже там какие-то алмазики тоже валяются. Их тоже можно получить. Ну, следующий вариант — это донатик. Ребята, донат, да, здесь решает. Это карта на неделю. Самый выгодный вариант — это карта. Вы платите 5 баксов, получаете 5000 алмазов. То есть 1400 вам даются сразу, потом по 600 закидываются. То есть вот я периодически покупаю ее, ну, то есть чтобы, скажем так, быстрее все это шло. Вот. В следующих видосах буду рассказывать фишки для R5. Сейчас я вам покажу. Участники R5. Вот, Велес. Это я, приятно познакомиться. Уже не буду палить сервер, мало ли. Встретимся потом с вами. Вот, буду рассказывать основные фишки по событиям, интересные наблюдения по прокачке и так далее. Вот, этому событию высадка на берег. Мало того, что... Ну, вы, конечно, если не успеваете добить до 20 левела, то, естественно, 5000 алмазов тратить не надо.
Но если вы добиваете, то вам нужно в запасе иметь эти 5000 алмазов. Смотрите, после каждого события, даже если вы не донатите, у вас в рюкзаке, вот у меня 12 штучек, да, по 500 алмазов. То есть я их коплю для того, чтобы потом использовать опять в этом ценном событии. Это высадка на берег, может быть. Это может быть, вот раньше снежки были, да, вот снежок. Тоже снежки какие-то были и так далее. Вот. Если у вас эти ракеты остаются, вот эти ракеты, если у вас остаются, ничего страшного, они переходят на следующее событие. Снежки эти то же самое. Из рюкзака мой вам совет: никогда ничего не удаляйте. Особенно вот эти штуки, кедры. Как-то я удалил. Ну ладно, речь не об том. Все, что в рюкзаке, пусть остается. Принцип какой? Накопление. Смотрите, опять же, по ценному событию высадка на берег. Чтобы забрать все 20 уровней, в какой момент нужно вкладывать точнее, эти 5000 кристаллов? То есть мы должны быть уверены, что они нам отобьются. Или отобьются хотя бы часть. Видите, на 10 уровне дается нам 200 просто так и 2500 на 4. Это если мы вложим 5000. Соответственно, 2000 нам сразу отбиваются. Вот. Далее, как видите, будут банки с энергией. Соответственно, нам это будет проще ходить на темных и так далее. То есть, вот смотрите, вы с вархаммеров будете получать ракеты. Каждый день по 50 ракет. У вас, смотрите, кнопочка вторжения вархаммера, да? Вот здесь. Награда участника 50 на 50. То есть у вас будет событие длиться 7 дней, где вы можете ходить вместе с другими, 50 вархаммеров бить, соответственно, вам ракеты будут падать. Плюс будете бить своих, и опять же, когда нужно вкладывать 5 косарей? Когда вы будете уверены, что закроете там хотя бы 15 левелов. Да, то есть, например, на 14 или 16 я уже закидываю 5000, дальше получаю банки с энергией и дальше начинаю бить этих темных. Даже у меня с запасом бывает иногда. Вот у меня осталось после этого события 4 банки и еще там около 40 ракет. Снаряжение. Самое главное, не тратить никуда энергию, ходить только на темных. Если у вас вот в гильдии охотников пазлы, да, накопились, вот эти штучки, не тратите, пусть хоть 200 будет, то есть не имеет значения, вы не ходите никуда, не бьете ни стражей, ни чужих стражей, ходите только на своих темных, только на темных по 5 штучек, вот, не тратите никуда энергию, потому что если вы ее потратите, то есть шанс, что вы просто это событие не возьмете. Сейчас я покажу, сколько у меня осталось билетов. Сигналы бедствия. На беженцев мы тоже не ходим. 42 штуки. Ну, потом, когда событие закончится, у вас будет, вы добьете все из гильдии охотников, и на стражей сходите, и на беженцев, и так далее. Сейчас намного важнее взять максимум от этого события ценного, высадка на берег. Соответственно, что от вас требуется? Это все просто. Зайти в Инстаграм, поставить лайк. Если этот видос реально был полезным, просто поставьте Лукаса. Вам не сложно, мне приятно. Например, здесь. Вая, вот это мотоциклист, да? Все, всем спасибо за просмотр. Ставьте Лукаса, пишите комментарии, если есть какие-то вопросы. Если я что-то забыл, также пишите, будем отвечать. Все, всем пока.